22 год проводится спартакиада физкультурно-спортивного общества Атомпрофсоюза, в котором участвуют команды по видам спорта согласно программы Ровенской атомной станции, Хмельницкой атомной станции, Запорожской атомной станции, Южно-Украинской атомной станции и Восточно-Горно-Обратительной комбинаты. Сегодня в нашем спортивно-оздоровительном центре, проходит очередной тур, он первый в этом году, поскольку мы победители спартакиады 2013 года, потому нам предоставлено право на открытие спартакиады 2014 году. Эта спартакиада в этом году, 2014, на нашей базе проходит по следующим видам спорта. Волейбол среди женских команд, который у нас за спиной проходит, и все вы видите. Дальше в 16.00 начнутся соревнования в этом зале по гиревому спорту. Идут соревнования во Дворце культуры по шахматам. І йдуть сорівнування в залі горського діла народного образування спортивної школи, серенування по настольному тенісу. Таким образом, чотири відео ми приймаємо сьогодні на нашій спортивній базі. Другий тур стоїться в місті Анаргадар, куди вийдуть наші команди по армспорту, команди по волейболу, морських команд і футзалу. Вот такова информация для наших желтоводцев. Приходите, пожалуйста, соревнования будет проходить сегодня и завтра, 5 числа. И все разъедутся по своим местам. Александр Андреевич, сколько человек сегодня гостей принимает наш город? Примерно есть количество? Да, конечно. Делегация спортивная состоит из 25 человек. Вот 4 города по 25 человек, это 100 человек мы принимаем наших гостей и плюс 25 наших. Таким образом, в спортивных мероприятиях по данным видам спорта принимать участие 125 человек. Кто э, занимается организацией соревнований данных, кто задействован в их подготовке? Ну, подготовки команд э, нашего города, естественно, занимается спортивно оздоровительный отдел, который я возглавляю, но ну, естественно я э, в подготовку команд ведут наши тренера, в частности по волейболу Салагу Александр Васильевич, по гиревому спорту Шостак Василий Николаевич общественный тренер, по настольному теннису Березка Александр. Э, Юрий Юрьевич Невинный и Филиппова. По настольному теннису участвуют Мащенко Виктор, Горшков Геннадий и Каюрова Наталья. коллектива физкультуры атом профсоюза для открытия соревнований построены судья при участниках Александр Нижура. Дорогие участники, я приветствую вас на нашей желтоводской земле. Мы очень рады, что в очередной раз опять вас видеть здесь. Значит, поздравляю вас с открытием первого тура Спартакиады 22 атом профсоюза Значит, желаю всем вам честной, бескомпромиссной борьбы и всем, естественно, победы. Удачи вам! открыть соревнования 22 Спартакиады атом предоставляется капитанам команд. Капитаны команд, шаг вперед, шагом марш! По нашему доброму украинскому вечеру Здравствуй, господин приемщик, уважение гостям Примите от наших... Где уже хлеб и соль?